вышло, что моя первая поездка в Гонконг пришлась на китайский Новый год. А это значит, что половина заведений была закрыта. Но мы с моими ребятами все равно нашли возможность классно провести время. На закрытых в праздники заведениях были наклеены красные плакаты. Даже несмотря на это, улицы были переполнены, и везде приходилось стоять в очереди. Я решила съесть моти, рисовое тесто с начинкой из фруктов, ягод и сливочного сыра. Мне понравилось. Запила все свежим кокосовым соком. Передвигалась я в основном пешком или на метро. Там оно очень простое и понятное. Нужно просто выбрать на экране нужную станцию и оплатить сумму, которую покажут на экране. По городу ездят вот такие классные трамваи. Это знаменитый дом Монстр. В нем живут около 10 тысяч человек. Просто безумие. Но такой дом в городе всего один. В основном все жилые дома выглядят так. Туристы приезжают сюда, чтобы сделать эффектное фото. Интересно, не раздражает ли это жителей дома? Так выглядит один из жилых районов Гонконга. Для меня очень необычно было видеть столько высоких домов. Честно говоря, у меня даже устала шея смотреть наверх. Несмотря на высокие дома и плотную застройку, мне город показался довольно уютным. Так выглядит изнанка улиц. Дерево растет прямо на крыше. На обед я решила попробовать цыпленка кунг-пао из сычуаньской кухни. Если честно, для меня это очень остро и пряно. Я не смогла доесть половину блюда, особенно перец. Мне после такого нужна какая-то компенсация. Весь город пестрит новогодними украшениями, которые вы буквально на каждом шагу можете себе купить. Еще можно украсить дом мандариновым кустом.
Кстати, после неудачного обеда я решила порадовать себя новой шапкой. Прямо под мостом вы можете получить благословение и очиститься от злых духов всего за 50 гонконгских долларов. Забавно, правда? А так выглядит традиционный храм. Внутри очень приятно пахнет благовониями. Вот такую очередь я отстояла, чтобы попасть в популярное в интернете заведение и попробовать гонконгский чай с молоком. Также сэндвичи с яйцом и трюфелем и лапша с рыбным тофу. Вообще, этот чай очень популярен, и его продают практически везде. Конечно же, я не могла пройти мимо галереи современного искусства. Она в Гонконге очень большая, есть на что посмотреть. Некоторые работы вызвали у меня целую бурю эмоций. Какие-то из них вызывали тревогу или даже пугали, какие-то навеивали грусть, а какие-то заставляли задуматься. Конечно, не все из работ я смогла понять, потому что не очень близко знакома с культурой Китая. Без кофе я никуда, поэтому я нашла для себя классную кофейню, в которую мы с Мишами потом неоднократно возвращались. Я решила исследовать местный продуктовый рынок и посмотреть, где жители города покупают себе продукты. С самого утра на рынке уже очень оживленно. Далее я отправилась гулять по городу. Должна отметить, что город довольно холмистый, и мне много приходилось идти в гору. В некоторых местах для этого есть эскалаторы, и люди просто проезжают какую-то часть пути на них. Один из них был снят в фильме «Чункинский экспресс» Вонга Кар-вая, как и эта улочка.
Даже просто прогулка по городу уже ощущалась как полноценная тренировка. Для меня это не проблема, потому что я люблю гулять и разглядывать все детали города. Я набрела на потрясающий творческий квартал, где художники прямо при вас напишут вам пожелания на китайском. А еще там огромное количество антикварных магазинов и лавок. Особую слабость я питаю к антикварной и винтажной посуде. Я не смогла пройти мимо и купила несколько чашек себе домой. Я зашла выпить кофе в кофейню, где напитки подают в винтажной посуде. Поэтому кофе у меня был не только вкусный, но еще и безумно красивый. В Гонконге очень много граффити, и должна сказать, что городу они очень идут, придают какую-то самобытность и особый шарм. Вечерний Гонконг, конечно, заслуживает особого внимания. Это невероятно эффектный город с множеством гирлянд, подсветки, огней, неоновых вывесок. Маленькие ресторанчики становятся особенно уютными, а многочисленные красные машины такси придают особый шарм этому городу. В местных парках кипит жизнь, люди играют в шашки, многие занимаются спортом. Вот кто-то кормит котиков, а кто-то играет в карты. В целом я осталась очень довольна поездкой. Город невероятно колоритный и вряд ли кого-то оставит равнодушным. Надеюсь, прогулка по этому чудесному городу со мной вам понравилась и была полезной. Хорошего дня!